Короче, сегодня тут наробились. Я тут немножко побегала этой бензинкой нашей. Там вот дальше Митя, короче, скосил, там попроще. Здесь густая немножко. Вот. В этой части я возвращаюсь. На дороге прямо, зараза. Поэтому мы его просверлили в нем дырочки и на нем кастрик распалили, как раз заодно то, что пособирали от дров этот участочек, граблями пособирали, там все чистенько, сейчас пройдусь, покажу. Вот, ну и здесь заодно этот пенек надо спалить, потому что он тут мешает. Ну, самое тяжелое, конечно, сегодня он, Митька, начал засыпать яму. Вот этот вот весь кусок, это он все уже туда вниз засыпал. Целый кусок здоровенный, но уже прилично. Ну, половину этого песка, который на той стороне, так точно уже закинул. Хотим засыпать и вызвать песок, заказать, и высыпать его как раз сюда. То есть то, что тут будет немного, ну, тут явно будет не хватать. Во-первых, тут доровняем, а во-вторых, вот еще, может, что-нибудь зальем в этом году. Вот, короче. Эх, дым. Гоняем муху. Нечего тут в нашем, как раз дует как раз на лес. Погоняем там мух, чтобы на зиму там не прятались. Вот, короче, здесь все подгребли. Сделали чистоту, красоту. Здесь уже будет травка равняться, ее уже мелкой косилкой будем косить. Вот. Сейчас с той стороны обойду. Этот пенек хорошо там у нас горит. Сейчас с этой стороны подойду к ямке. Ну, тут еще, конечно, песка прилично, но уже прям и прилично и засыпано. О, площадочка. Так, ну-ка, тихо. Что у нас там, рация? Вот. Чик. Красота. Эй, Етим! Етим! Здравствуйте, Тим мой хороший. Вот. Здравствуйте. Все, кастрик мы вокруг подгребли. Лейкой вокруг пролили. Через пару часиков придем, проверим, как он тут будет себя вести. Вот. Ну, потихонечку будет тлеть.
Отлично. Все, туда смотришь, там тоже хорошо, много уже. Вот еще там Митя достал вот эти вот прутики. Это типа направлялки для винограда, который вот тут вот сидит и создает нам тут какую-то дичь. Поэтому мы его решили отсюда убрать, эти столбики убрать, чтобы тут спокойно можно было косить, потому что тут из этого не... И что набегались тут, там кастрик, и там порядок навели, и там землю, этот песок Митя закапывал, это вообще тяжело, тяжелые работы. Здравствуйте.